Из-за таких, как ты, началась война на Украине. А -а -а. Что ты знаешь о ковровых бомбардировках? Геноцидом занимаются евреи на территории Украины. Украинский язык – признак колхоза. Здравствуйте, девушка. Привет. Как лебеди сегодня себя ощущают? Как я себя сегодня ощущаю? Не, лебеди, да, да, да. Лебеди. Да, да. Лебеди не знаю. Понятно. Ну хорошо, какие вопросы, может быть, есть? Ой, очень интересно, как россиянцы реагируют на то, что в Белгороде света нету. Периодически. Периодически. Да так же, как Киевляне реагируют, что в Киеве света нет. Я вот сегодня в смотрю на Ривудского, на Больщаговке феноменально. Ты узнал да, про то, кафе, что твоя страна да, бьет да, ракетами да. по энергосистеме Украины, и то, что у нас суд выключают свет. Вау, у меня выключен сейчас свет из-за таких как ты. А тебе это нравится, ну, я как понимаю? А в, чем, а в чем проблема? Проблема, проблема в существовании таких Блин, людей как ну, ты. Разве в этом стоит вопрос? Нравится, не нравится? Ну в этом стоит, конечно, вопрос, потому что из-за таких как ты это происходит Блин. у меня дома. Ты что не осознаешь корреляции не из-за таких как ты из-за таких как ты началась война на украине о а, да ты что а как же я виновата в войне в украине да расскажи мне пожалуйста очень интересно послушать ну было и непонятное и просто-напросто с, с низкой социальной ответственностью с низкой социальной ответственностью и к чему это привело как моя низкая социальная ответственность привела к войне мне просто интересно а это и привело к тому, что прошло кровопролитие на Украине. Что прошло. Дед, у тебя интернет не провели. А ты знаешь, что такое низкое? низкое ты, знаешь, ты знаешь, что такое низкая социальная ответственность? Нет, расскажи мне, пожалуйста, что такое низкая социальная ответственность? Нет, вот смотри, вот мне интересно. Ты лыбить, блогер. Вы лучше даже как меня зовут, смотри, какой молодец. Ты раньше не подрабатывала изначально? Подожди, раньше, разве не подрабатывала проституткой? Подрабатывала, конечно. Я же училась ну, вот, нет, на факультете знает, проституции. Ты что, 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 не знал? Ну, Так вот, проституция, это и есть низкая социальная ответственность. Я, я думаю, ответственность. думаю, что это очень высокая социальная ответственность. Дарить счастье людям. А, в чем а проблема? почему, такие? А, а почему ты плохо относишься к проституткам? Или? Я не, не понимаю. Не, не, почему, а почему ты взяла, что я плохо к ним отношусь? Ну, судя по твоей я реакции, как, если ты отношусь. утверждаешь, что, что все проститутки было. с низкой социальной ответственностью, то ты к ним плохо относишься. Стоп, стоп, стоп. Чего ты взяла, что я утверждаю? Я заявляю, что проститутки по определению являются людьми с низкой социальной ответственностью. Почему для а тебя это проститутки люди, это люди, которые с низкой социальной ответственностью? В чем низкость их ответственности социальной? Почему что? Ну почему ты так считаешь? Почему ты заявляешь такие вещи? Аморальность. Ты а, а, а что года. аморального? Ты амора. Вот смотри, ты... ты вот в эфире, да? Так, и я в эфире. Аморально. У меня все мои проститутки меня смотрят. Ну Мы на факультете все вместе учились. Ну просто. и ты аморально. В чем моя аморальность? Нет, и ты аморально. В чем моя аморальность? Социальная ответственность. Мы ходим по кругу. Ты не аргументируешь, ты просто повторяешь. Нет. Ты просто поддерживаешь. Что? Что нарушает принципы семьи. Что, что именно нарушает принципы семьи? Секс? А то у тебя методично написано. Адрес БУ 70... Сейчас, секундочку. Сейчас я позвоню. 72-й отдел. Ну, что такое? Ну, упустили. Алло? Майор, это как-то быстро. А ну, думаешь... лебедю своему. Это ну, как-то на быстром наборе уже. Поменяйте, в конце концов. Ну, Она уже... Такая старая, еще до сих пор проституция занимается. Да, она не знает. А, вы ей выслали. Сказали: почитай на у себя в WhatsApp. Е. Тебе прислали уже давным-давно новую методичку. Боже, прости, пожалуйста, сейчас. Так. О, да, ты прав. Сейчас. О! Э -э Методичка с 28 июня этого года, 24. -го. Так. Если у вас на пути встречаются и деды, то обязательно, кабцелком выделено, обязательно нужно совсем соглашаться. Но если они Рабочего, идут в отказ, у вас подожди, не если они идут в отказ, то нужно поддерживать тему их диалога до того момента, пока их отказ не перерастет их восприятие. Угу. Так, а, Крымский мост, это не надо было читать, это это не туда, забудь, забудь, все будет хорошо с Крымским мостом, никто по нему бить не будет, забудь, ты этого не слышал. Серега, блин, ты можешь разделять, когда методичку отправляешь, а то в одном сообщении, блин, новости, и этот, так, еб... И я Сережа, Белгород опять, Белгород без света. <свят> вот, э, с, э, а с дедами про свет нельзя говорить, они ждут тьму. Э, так, а это все. Так, получается, идем по первому предложению. Да, я с тобой согласна. <свят> а в чем ты со мной согласна? Во всем, что ты говоришь. Ясненько. <свят> я... Ладно, иди учись. сработала! сработал! Димка. какой прикол. С кем-то психолога, как дела? Лучше всех, никто не завидует. У тебя какая-то физиономия очень недовольная. Не звучит, как будто лучше всех. У меня недовольная физиономия. Да. Кто тебя обидел? Таких не существует. Я всех обижаю. Ой, есть чем гордиться. Ты откуда? Есть. Я, как и все человечество, и спи и пальцем деланный. А ты прям будешь тут блистать, да, подобными фразами? А это, вы это, разве такой, не это такой стиль общения. Вообще, когда обычно задают такой вопрос, имеет в виду вы город. Ну, я предпочитаю говорить, с какого я города, а не то, что я вылезла с ну, как-то а, тогда логичнее вопрос тогда получается. По так и задавайте вопрос, с какого вы города? И печальный. А то вы задаете вопрос, вы откуда? я откуда знаю, про что вы имеете в виду. Ну, это ж так сложно догадаться. Понимаю. Тяжелый ну, персонаж. Я Из какого ты города? Нормальный человек. нормальный вопрос, чтобы получить адекватный ответ. Очень интересно. Так из какого ты города? Ну, город Новосибирск. Город академиков. Академик. И да. что ты делаешь? С чем ты общаешься? На любые темы абсолютно. На любые темы? А расскажи мне, пожалуйста, а как у вас да. так произошло, что в Белгородской области у вас Ты Мне очень интересно послушать россиянцев, которые особенно не с Белгорода. Ну, такое, Black out – это когда месяц? black полностью, значит, все вокруг, это? света нет, интернета нет, воды нет. Как это так? Только сейчас разговаривал с ребятами оттуда. Все Но, там нужно есть... не постоянно. Ну Потому как ты считаешь, что, не считаю, что я отрубил, это отрубило, то отрубило. Не, не, было бы хорошо, конечно. Не постоянно, не постоянно. Это у вас вот на Украине. Что не постоянно у нас на Украине? со светом проблемы вот безусловно у меня в любую секунду его могут выключить из-за того что существуют Это такие да. люди как вот ты про этой, людьми сложно тебе надо аккумулятор, аккумулятор надо запастись Спасибо и тебе так. так а чего ты на мой вопрос не отвечаешь или на тебе по на белгород вопрос? что тебя волнует то что у меня нету светлая то что у белгорода нет не у тебя не все кровь, равно я то место, о котором вы говорите, там все хорошо. А, нет, все хорошо. Там вы, полосы, то есть нету. ты в России игнорируешь то, что у тебя в Белгородской области периодически нет света. Неплохо, Это неплохо. у вас проблемы с головой, молодая дама. Из нас двоих слышно, что именно у меня проблемы с головой. Слушай, а расскажи мне, пожалуйста, а зачем твоя страна занимается геноцидом, который, ну вот, доводит до того, что вот у меня, например, нет света? Геноцидом занимаются евреи на территории Украины. Евреи Они на территории водят, Украины. Феноменально да. дают им автоматы. И заведомо отправляют на убой. Подожди, а не я мир... я что не американцы? Я что-то пропустила. Евреи. У вас все в управлении евреи. И вы, вы еврейка. Будет? Моя прабабушка с она была бы вахтой. Да, была бы вахтой. А что вы в Израиль не уехали? Потому что так я украинка. Лично. Зачем мне ехать в Израиль? Вы еврейка на территории Украины. Я не еврейка на территории Украины, я украинка с еврейскими корнями. Еврейка, То, что часть моей семьи Украины. имеет еврейское происхождение, Тебя не делает меня наоборот, чистокровной наоборот, еврейкой. Селитка. Плюс ко всему, это по папиной наоборот, линии. Там наоборот, вообще селитка. не склеивается. Ты не Нет, ты хочешь говорить, что я еврейка? Ты можешь ты говорить, что ты я еврейка? Меня это никак не задевает. Да, он нас... Причем очень интересно. Так. Охо, покажи свое. Что показать? Вот так. Погони. Тебе интересны мои сережки Пандора. Вот, вот все, можешь спокойно ложиться спать, евреечка. А как... Под украинку косит сидит. Так не убегай, подожди. Да не Только самое интересное начинается. Это да хуй. Да ты что, подошли, подожди, дай нарезку заработай. От чего? Привет. От чего привет? Ну, потому что я здоровый. Нет, так понятно, что ты здоров, Это было не от... тебе. Чего? А не тебе? Нет, не тебе. А, а кому? Тебе скажи сам, захочешь. Может, и захочу, конечно же. Ну вот видишь, поэтому и не говорю. Что ты делаешь? чем общаешься? О чем общаюсь? Да нет, просто нашел. Мне скучно, я сижу с людьми общаюсь. Скучно, сидишь с людьми, общаешься? Я с украинцев подключил? Да. Нет, у меня стоит еще раз объясняю. А Россия, Беларусь, Украина. Поэтому русско, русско Я общаюсь с русскоговорящими людьми. Русскоговорящими. Ясненько. А я тут э, с россиянами общаюсь, и мне очень интересно узнать, э, как россияне относятся к тому, что э, в Украине постоянно сейчас нет света, потому что Россия занимается геноцидом на территории Украины и пытается уничтожить энергосистему. Вот как ты к этому относишься? Я. Да. Ну, в принципе, нормально. В принципе, нормально. То есть я все устраивает? Нормально. Вот. Нет, смотри, вот ты из какого города? Я из города Киев. Из Киева, да. Да, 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 да я угадал. У вас каждый второй из Киева. Вот видишь, у тебя же свет горит же сзади. Ну, горит. Если у меня интернет работает, то большой свет. Все хорошо. Если у меня сейчас большой свет, то у меня погаснет. Можно, можно я ну. Можно я договорю? Я тебе разрешаю. Ну смотри, Россия... Что ты знаешь о ковровых бомбардировках? О ковровых чем? Бомбардировках. Бомбардировках? Моя ж ты зая нежная. Да, да, да. Еще да. бы русский язык выучить, вообще было бы супер. Про ковровые нет, бам бам, нет, нет. Ты бам, ты знаешь, бам дировки, я не знаю ничего. Я вообще это слово не знаю. Расскажи, мне, пожалуйста, что значит Зо. это слово? Когда, если, если Россия насчет начнет бам, их использовать, то сказать? ты о свете будешь думать в последний, в последний момент, в последний вообще момент. Это ты мне угрожаешь? Подумаешь об этом. Я тебе ни в коем случае. А, а что это такое? Я, тебе, тебе я, радует, я не очень вопрос. понимаю. Я не очень понимаю, что тебя радует в том, что твоя а? страна убивает людей в Украине? Почему тебе так весело от этого? Кого? Кого убили? Много кого убили. Что, что за вопрос? Имена, фамилии. Россия убивает украинцев кого на территории убили? Украины. Военных сол сол солдат. Сол Мирных солдат. людей в том числе. Ну, не, не сихерни, херню. Но ты же прекрасно сам все знаешь. Единственный а вопрос. Где, почему где, ты, где, почему где, тебя покажи, так радует? Пожалуйста. Смотри, ты говоришь про солдат, но не при этом верю, ты мне не говоришь верю, о том, не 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 что... Верю. Будут ковровые бам... Как ты сказал? Ковровые... Я, я такого не говорил, во-первых. Я, я тебя спросил, что это такое. Ты знаешь А как этом? еще раз? Ковровые... Ты мне... Сказ... Ты мне... загуглишь потом. Не-не, скажи это слово, пожалуйста. Я хочу выучить то, как ты его говоришь. Нет, нет, нет. Нет? Чего? Мы с тобой не в цирке, понимаешь? Я бы не сказала. Это ты своим хохляцким... Очень-очень очень дешево. Так что, дурачок, что ты сказал? Блин. Бан, бандировка. Ты на личности что ли, переходишь? не я констатирую факт. Okay. Ну, продолжай, продолжай что, продавать. продолжай. что еще ты хотела узнать? Что ты еще хотел узнать? Ты же узнать? мне так и не, на... не ответил на мой вопрос. На какой? Почему тебя радует то, что люди в Украине... Как я отношусь к то, что... А почему они не должны умирать? Ну, потому что вы живем Назови в цивилизованном мире, причину. и как бы вообще смерть человека – это ужасно априорно. Ну, как а минимум, как ты бэд относишься бэд. в том, что израильтяне умирают? Плохо отношусь. Причем тут это? Как это? Какое это отношение Ой. имеет а к нашему чт. с тобой диалогу? А что, а, что, а что такое? Ну, это такой немножко пример. Какой немножко пример? Смотри, ты человек, который живет на России. Ну, человек – это спорно, но хорошо. Ты живешь на России. А там, не люди? А там не люди живут, что ли? Нет, э -э а там не люди живут? Я нет, живу не на России, а в России. Россияне это не люди. Вы все убийцы. Я тебе желаю смерти, да, Нет, вопрос не в желать, вопрос э, в отраждить. Потому что, вы на, смерти, России, смерти, что вы на России все хлопаете в ладоши от того, что люди в Украине умирают. И Ребята, для тебя вот, это какая-то как очень крайне забавная сидит, история, и ты не понимаешь, которая, почему не понимает, должны умирать. Говорить. И вопрос задаешь, она просто свою молотильню открыла. Вот это вот, знаешь, это мама утка перестань говорить со своими воображаемыми друзьями. Не Никто понимает, не поверит, почему? что они у тебя есть. Все. Что? Откуда у тебя взялся вопрос? Что а почему случилось? не должны умирать? Откуда у тебя этот вопрос вообще возник? Ну, тебе вот сколько лет? Скажи мне, пожалуйста. Мне 35 лет. Как это влияет на наш с тобой разговор? Это очень важно. Это, это Вот, вот, вот. Ты, ты помнишь, когда был Майдан в Помню. Киеве? Помнишь? Что там кричали? Помнишь на Майдане? Когда своих людей убивали. Дом, в доме профсоюзов своих же сожгли вас если не остановить да вы нам, что будете делать -то? что мы сделаем если нас не остановить ну да расскажи пожалуйста дойдете до Москвы как большинство плечи нет вы просто и поддержите конец и все подожди то есть ты вот говоришь все. что мы да. можем пойти куда-то дальше но при этом ты это считаешь, что мы никуда дальше не пойдем. И тогда возникает Нет, вопрос, ним, что твои войска делают на территории вы, Украины. Вы можете, только, вы можете только разговаривать. Больше вы ничего не можете. Вы это даже этого все. не можете прикинь, какая у вас проблема на России. Привет. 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 Как дела? Нормально. А у вот тебя как? Были бы лучше, если бы россиян не было на моей земле. Да ладно. Что, россияне пришли? А ты не владеешь данной информацией? Для тебя это новость? Да нет, я вообще как бы живу в другом мире. В каком? В нормальном человеческом. В нормальном и что в нормальном мире происходит? Расскажи мне, пожалуйста. А что может в мире происходить? Ну, ты говоришь, что живешь в другом мире, не в таком, в как живу я. Ну расскажи мне, пожалуйста, что там происходит. Мне очень интересно. Ну а ты а ты где живешь? Я живу в городе Киев. А, в городе Киев. я живу в Краснодаре, точнее что? в Омске. Сейчас в Краснодаре. И что, и как о жизни? Пожи. мир в Краснодаре отличается от мира внешнего? Не знаю, в Краснодаре все нормально, как там в Киеве, я не знаю, в Куеве или где там его. Тихо, тихо, не показывай свой интеллект так быстро. Дай мне поддержать интригу. Что сразу, сразу я вам паркет, но ну, честное слово. Потерпи немножко, не опускайся так быстро до дна. Ну, там хотя бы наполовину. Так и что? Снизу? Когда постучат снизу сна, тогда можно ниже, да еще. А тебя еще не постучали? Бо я думал, что мы уже нет, про второй Еще наговорим. нет. Я пока на уровне Одесского водопровода, вот так где-то нахожусь. Ага, ну хорошо, прекрасное мировоззрение. Так а чем отвечает? А ты знаешь, где уровень Одесского водопровода? Не владею точной информацией. Где так, уровень точно. Одесского водопровода? Д. ревень Одесского Знаешь, где Одесский водопровод проходит? Ты, одессы, ты не знаешь. Ниже катакомб. Одесский водопровод, ты без такой реакции, Виночек. Глубоко. Глубоко, ниже катаком. да? А бы очень глубоко. Не. Хорошо, что ты никогда не был в Одессе никогда там не будешь, честное слово. Я прям счастлива, осознала, да что ты, что ты такого, как ты, никогда там не появишься и никогда там не был. Что твои грязные некрасивые там не ходили. Бля, говоришь, что там катакомбы глубоко, да. феноменально. А ты в Одессе была? Ну, ну, дурачок. Да, я была в Одессе. Ты была в Одессе? Да, я была. А где именно в Одессе была? Что значит этот вопрос? Ну, где именно в Одессе была? В Аркадии, в парке Шевченко, на Ланжероне. Где ты там была? Везде. Везде, во всех достопримечательностях ну, В Одессе я была. Ну, где именно ты, ты считаешь, в Одессе что была? что Мы из Киева в Одессу ездим раз Вы никогда. Ну, или ты считаешь, что ты мне называешь... Ну, 4, от Одесса, от Одессы до Киева 400-440 километров по автобану. Там ехать три часа на хорошей машине. Угу. И что? Ну, конечно, ты была в Одессе, как бы я ж не спорю. Ну, да. Я на самолете туда летала, пока вы напали на Украину. На, с Киева, на, в Одессу да. на самолете. Да. Ты в Одессе аэропорт видела вообще когда-то? Да, что ты мне рассказываешь? В Одессе да. аэропорт. В Одессе школьный аэропорт хуже, чем в Орске. В Одессе аэропорт хуже, чем в Орске. Вот вы мне рассказываете, какой в Одессе аэропорт... Слышишь ты, блин? Блядь, я тебе серьезно говорю. Я в Одессе 25 лет прожил. это и вырос. Я так рада, что ты такой пиздец. О, Господи, катакомб у тебя глубоко. И в Одессе аэропорт... Честно? Честно. Что такое альфатор, кстати? Кто? Что такое альфатор? Просто, чтобы подчеркнуть. что ты... Экскалатор, эльфатор, блин, подъемник. Ой, смотри, Чешник, ты когда хотя бы поинтересуйся хоть какой-то информацией. Курица. Ты мне скажи хоть одну улицу в Одессе. Ты хоть одну улицу в Одессе, скажи, я тебе скажу, где она находится, и что ее пересекает. Зачем мне эта информация? Я не все знаю улицы в Киеве. Как это влияет на Ты рассказываешь, что ты в Одессе была. Расскажи мне хоть одну улицу из Одесса. Я тебе доказываю, что я была в Одессе. Из нас ты позоришься, не я. Где Мне привоз находится от ЖД вокзала? Сколько остановок? Ты точно должна была быть на привозе или в Аркадии? Что ты в Аркадии? Скажи хоть один клуб с Аркадией. Ну где ты была в Одессе? Я в Киеве был. Академ городок я был в Киеве. В Броварахе я был в Киеве. Смотри. Знаешь, где этот Академ городок? Дачи где находится? А -а -а смотри. І з зате... тим, а ти що ти будеш називати. Якщо просто... Зручно, ти розмовляти зі мною українською, українською мовою. Я, Я дуже тебе розумію. Давай з тобою буде розмовляти українською мовою. Якщо ти будеш просто називати назви, це ніяк не попросить з тобою розмови, мовою. Бо ти не знаєш, бо ти не знаєш елементарних речей про якесь місто. Я живучи в Києві, не знаю усіх абсолютно вулиць, і це нормально. Це нормально, якщо, наприклад, в Одесі не була на привозі. Да, і це ніяк ти кажеш не говорить... мені, що ти була в Одесі. Це, це ніяк... Ти кажеш, що ти була в Одесі. Давай, давай, де ми ти ми була тобі, в Одесі? Давай ми з тобою е, зупинимо цю абсолютно не маючи сенсу розмову. Дивись, поруч до нас сидить мій коханий хлопець. Ми з ним познайомились на Дерибасівській. Він досит, і він до мене переїхав жити в Київ. Це, давай тобі закрию всі Хорошо. твої питання. Хорошо, давай, давай перебью. Де, де, де ви на Дерибасівській познайомились? Де ви на Дерибасівській познайомились? Біля фонтану, успокойся. Якого фонтану? Там, не дербайся. Ну, я какого фонтану? Фонтан? В кінці фонтан. Ти будеш ну, який фонтан? який фонтан? Нащо ти намагаєшся перевірити, чи була я в Одесі? Ну, я який фонтан? Розумію? Яка ціль цієї Ну, ти відповідай, де ти була в Одесі? Де? Нащо? Ну, смотри, в Одесі дуже багато много знаменитих. знаменитых. Тихо, тихо, мы розмовляем украинскую мову. Наприклад, ну переконат, вод... на русням, не треба. Ну ти розмовляй своєю бичою мовою, я буду з тобою розмовляти. в Одесі всі говорили по-русски. Всегда, когда я был жил в Киеве, всегда говорили по-русски. По-украински разговаривали колхозники, которые приехали из села, разговаривали и в Киеве всегда разговаривали по-русски, если ты киевлянка. Я в Киеве был, со мной никто по-украински не разговаривал, ни в двенадцатом, ни в тринадцатом, ни в одиннадцатом году. Все говорили по-русски. Украинский язык признак колхоза. В Обухове, В Обухове. Смотри. Смотри, в обухове. Смотри, в Обухове в Белой, обухове, Белой церкви, Больдоба, Смотри, понимаю, в обухове, в Белой церкви все разговаривали на Суржике, а в Киеве говорили все по-русски. Да? Давай, тебе на каком языке больше доходит? Украинскую чи российскую? Я понимаю лучше? на любом, но я с тобой буду говорить на русском. Я по не понимаю, просто по на тебя на дойдет русском. или нет. Давай тебе, наверное, на русском, если у тебя все вокруг на русском разговаривали, а, люди Я ну, тебе ну, хорошо ты, это понимаешь, ты, понимаешь, ты, понимаешь, по это понимаю по-украински. Зачем ты закурил? Что такое? Нервничаешь. Ну, вот смотри, ты, ты уже зазвездела мне, что ты, что ты была в Одессе. Если бы ты была в Одессе, ты мне хотя бы назвала бы хотя бы одно место. Ну, конечно, ты была в Одессе. Как бы, я же не спорю. Ну, да, я я бы тебе сказал, что там находится, где там находится. Я тебе могу ответить. Где находится дюк? Кто такой дюк? Вот давай так. Самая знаменитая, вот вообще дюк. Кто такой дюк? Скажи мне, пожалуйста. Ну ты, ты была в Одессе. Кто такой Дюк? Вот Seriously? ты была на Дерибасовской, я не знаешь, что такое дюб, киевлянка. Я в Киеве был два раза. Если я, я был, был в я Киеве, был. я тебе говорю, я не был. Я был в Браворах, был был э, в Академгородке, это... на дачу у пацанов ну, Где я, ты была я, в Одессе? А, тобой, ты ты мне. Да разговаривай Бо, на каком хочешь. Хочешь на быче разговаривать, хочешь на великорусском. Давай на великорусском разговаривать. Великорску разговаривать. Давай, великорусским языком, пушкинским языком. Давай, давай, давай. Я, я, я тебе слухаю. Давай, курица, разговаривай. або потом за меня спілкуюся культурно, а потом я начинаю отбирать. Хорошо, хорошо. Слідком за, за російським кораблем, як ви вмієте роз, розмовляти, так? Ти ну, не знаєш, що ти культурно спілкуєшся. Куда всі йдуть? Ну давай, будемо культурно з тобою розмовляти. Прекрасно. Я все пытаюсь от тебя почути какая тебе разница, была я в Одессе чи ні, и на что мне тебе это доводит. Ну, ты спросила, я говорю, ты была в Одессе? Ты говоришь, я была в Одессе. Я тебе спросил, ты была в Одессе? Скажи мне что-то хотя бы про Одессу, если ты там была. Ты меня уже сразу же обманула, то есть разговор у нас идет не откровенный, правильно? Не, смотри, то, что ты тупая, это никак не влияет на ответственность и разговора. Если я тебе уже объяснила, что Но, если ты Яку я зустріла ну, в Одесі, і тепер ми відносинах живемо разом? Ну, маю тобі якось ну, прояснити факто, що я все ж таки була в Одесі. Смотри, я з я ну, на Київ їздив. Мені просто цікаво, да мені по. Ну, в чи ні? Я вже почула, що ти був в Одесі? Я скоріше хочу від тебе почути. Невже ти не розумієш, що в Україні була масштабна русифікація, і навіть фрази про те, що українською мовою спілкуються виключно в селі, це всього лиш пропаганда, яка не має нічого спільного з реальністю? І твій аргумент безкінечний про те, що всі навколо завжди говорили. Розповідай русі. мені, яка була русифікація у Одесі? Я нарад я родився в Одесі, от яка ну, була що, у нас що, русифікація? Іди... Розкажи мені. родился він в Одесі, не знає, що таке альфатер, не знає, де знаходяться катакомби. Ну, про що ми говоримо, я не знаю.